Какого фига? Не понял. Где, блин, я вообще оказался? Чей это дом? Что тут происходит? А? Что там такое? Что за цвет, что за вкус, никогда я не узнаю. Я купил чупа-чупс, тот самый Холли Бам? и страдаю, пашу. Ты кто такой? Что ты делаешь в моем доме? Серега, хватай его! Нет! А теперь посиди тут и подумай над своим поведением. Я сейчас полицию вызову, пусть найдут твоих родителей.
Я могу попробовать что-нибудь скрафтить на верстаке. Дверь гаража должна где-то открываться. Ты чё, мой квадрик решил угнать? Ты офигел! А ну глуши мотор, быстро! Юху! Это было круто!